Так, Toyota Corolla, которая у нас стояла в покрашенной камере. Лобовые мы наклеили, заднее стекло наклеили. Вот так она у нас выглядит. Сейчас крылья, которые мы красили, вот так она у нас выглядит. Хозяин очень довольный. Сейчас уезжает. Вот так она у нас выглядит. Сзади стекло тоже поставили. Вот так вот она у нас получается.